Во Христе нет недостатков. Он совершенство. И это совершенство мы с вами имеем через кровь Христа. Это совершенство мы имеем в своей жизни благодаря кресту Голгофы, благодаря смертью и воскресению, благодаря замещительной жертве Христа. Давайте мы воздадим Ему славу за то, что в Нем нет ошибок, а мы с вами. Писание говорит, что ты во Христе. Поверни своему брату или сестре, скажи, ты во Христе. Ты во Христе. Ты совершенство. Господь, нам нужна Твоя полнота, нам нужно Твое величие и слава. Наполни нас, наполняй каждый день во имя Иисуса Христа. Ведь Ты великий Бог. Скажи, Ты велик! Мог с тобой, нет подобного тебе, Бог мой. Ты могой, твоя милость без конца, ты со мной любовь твоя, мое сердце величает тебя. Я живу, чтоб ты прославлен был, я пою для тебя, мое сердце превозносит твое имя. Я живу, что ты прославлен был, я пою лишь для тебя. Своей жизнью я хочу прославить лишь тебя. Мог с тобой, не подобного тебе, Бог мой. Ты могой, твоя милость без конца, и со мной любовь твоя, мое сердце величает тебя. Я живу, что ты прославлен был, я пою лишь для тебя. Мое сердце превозносит твое имя. Я живу, что ты прославлен был, я боюсь для тебя. Своей жизнью я хочу прославить лишь тебя. Скажи. Я хочу прославить лишь тебя.
Давайте мы поднимем руки и скажем: я живу, чтоб ты прославил. Своей жизнью я только тебя, Иисус. Еще я живу, чтоб ты прославил был Господь. Твое сердце превозносит твое имя. Что ты прославлен был. Своей жизнью я хочу прославить истинно. Живу, что ты прославлен был. Я пою лишь для тебя. Мое сердце превозносит твое имя. Я живу, что ты прославлен был. Слово Твое говорит, что никакая высота, никакая глубина, ни ангелы, ни начальство, ни земное, ни преисподнее, а ничто не способно отлучить нас от Твоей любви. И сегодня мы говорим, что мы любим Тебя. Ты возлюбил нас первым. Ты излил в наши сердца любовь своим Святым Духом. И Ты подарил нам вечность. Господь, Ты сказал, что Ты идешь к Отцу, чтобы построить для нас обитель. Ты сказал, не сообразуйтесь с этим веком, потому что Я что-то лучшее приготовил для вас. Не связывайте себя этим миром, не связывайте себя заботами житейскими. У Меня для вас есть нечто лучшее, нечто потрясающее, нечто удивительное и прекрасное. Господь, и сегодня мы смещаем с себя взор и обращаем его к небесам. И мы поклоняемся Тебе. Мы поклоняемся Тебе, Господь. Любимый, дорогой Иисус, источник нашей жизни, полнота, наполняющая все во всем. В Тебе нет недостатка. В Тебе нет тени перемены. Ты есть свет, и Ты есть любовь совершенная. Мы сегодня отдаем свои сердца Тебе, Господь. Вновь мы напоминаем во всеуслышание и самим себе, что мы Твои, принадлежим Тебе. О-о-о-о.
части, Богу славу воздавать. Сердцем всем своим буду в вечности Богу славу воздавать. Всем сердцем обратись к Нему. Хотя бы мысленно сейчас. Пожалуйста, обратись сейчас к Богу. Всем, что ты или кто ты есть. Если что-то тебя гнетет, поговори с Ним хотя бы минуту. Он сейчас здесь, Он стоит, Он хочет. Он говорит, Он хочет забрать твое бремя. Если что-то тебя радует, поблагодари Бога сейчас за это всем своим сердцем. Его присутствие сейчас на этом месте. Если тебя тревожит какая-то боль или болезнь, прямо сейчас она может уйти. И не потому, что я за тебя помолюсь, потому что Бог на этом месте. Просто открой Ему сейчас свое сердце. Я молюсь сегодня за твой народ. Я благодарю тебя за твое потрясающее присутствие на этом месте. Я разрушаю сегодня здесь всякое горе. Я разрушаю сегодня здесь всякое проклятие, всякую болезнь. Я разрушаю сегодня здесь всякое бремя именем Господа Иисуса Христа. Я открываю сегодня небеса над этими людьми. Боже, пускай Твоя необъемлемая благодать, она сокрушит всякое ярмо. Она наполнит каждое сердце именем Иисуса Христа. Иисус.
слейся своей силой. Давайте еще дадим Господу славу. Воздайте Богу голосом своей радости. Воздай Богу всю честь, всю славу. Аллилуйя! Дай ему хвалу, дай ему хвалу. Дай ему большую славу. Это слава тебе, это хвала тебе, Господь. Вся слава тебе. Вся эта слава тебе. Бога, люди. Если это не голословно, если Бог что-то делает в твоей жизни, если ты по-настоящему и благодарен Ему, дай Ему еще большую хвалу. Пускай Его доме. Его нельзя не славить. Вы здесь? Говори своему соседу еще и скажи ему, ты должен его славить. Ты должен его славить. Не важно, что происходит в твоей жизни, ты должен его славить.